Привет! Сегодня будем играть в игру с котиками. Я буду котик. Вот эти милые. Я хочу быть вот этим или вот этим. А давай вот этим. Ой, моей прически нету. Сейчас найдем мою прическу. Все быстро найдем. Здесь, наверное, не будет. Ну-ка, здесь много причесок. Это же моя почти прическа. Реально почти моя, только с другими волосами. Жалко, что это не моя причесочка. Ну ладно. О, мои бусы остались. Вы, наверное, не знали, что у меня бусы. Эх. Ну ладно, ищем мою прическу. Я смотрю внимательно. Хочу скорее просто найти эту свою прическу. Будем быстро действовать, пытаться. Чтобы найти скорее свою прическу. Так, где же она? Причесочка. И где ты, моя прическа с наушниками? У меня просто с наушниками сразу было, потому что я блогер. Эх, не могу найти почему-то. Ладно, ищем. Ищем, я не сдамся. Так, ищем. Эх, не могу найти. Ладно. Может быть, Ладно. Я вернусь, когда я найду свою причесочку. Ребята, я уже ищу. Но не могу найти. Эх, почему? Ай, реально не могу, ребят, найти. Но я уже тут долго ищу ее. Значит, самую милую придется выбрать. Хорошо. Так, я даже уже в поисках искала. Ничего нету нормального в поисках этих. Ну, вот так вот. Жалко, если честно, что я не нашла свою прическу. Причесочку красивую. Ну, вот так вот. Так, где же моя прическа реально? Где моя прическа? Я не могу найти свою прическу. Ладно, ребят, значит, закончим своей прической и выберем что-то красивое. Я не знаю, почему нету. Ладно. Вот это? Может, красивое. Вот это не. Мне не нравится. Так. Вот это. Мне тоже не нравится, как бабушка выглядит. Вот это милая. Да, вот такое я буду ходить. Прикольно. О, прикольно. Это я мягкую. Это я сижу. Это бег. Это мурлыкать. Это какать. Это шкребаться. Это фыркать. Это делать. Это блевать. Это мяу. Это лизаться. А вот это сидеть. Писить. Упасть в обморок. И спать. Отлично. Так. Это что за дом? Интересно. Ребят, мне не очень нравится эта прическа. Давай другую какую-то красивую выберем. И все. Так. Посмотрим. Какие тут есть милые прически. Ой. Что это за звук? Ходи. Непонятный звук. Какой-то ходи. Хорошо. Так. Давай. Короче, с лягушкой смешная. А давай вообще... давай вот эту красивую. Ой, не оделась. Вот это милая. Хотя не очень. Ладно, давай выберем просто. Так. Ого. Мне нравится такая цветная конфетная причесочка. Я буду с ней идти. Короче, так, хорошо. Ого, тут есть даже вот такие конфетки. Ну все, я красавица. Так, идем в этот дом. Он вообще пустой, некрасиво. Не, давай ищем дом нормальный. Так, ну вот это только есть. Ладно.
Хорошо, так. Отлично. Давай. Динь-донг, динь-донг. Открывайте дверь. Мяу. А он открыт уже. Привет. Нет, тут никого нет. Значит, я сразу рос. Ну-ка, вот так вот. Ой, а у меня волосы другие. Точно сбросить. О, мои! Отлично. Я буду хозяин, хозяин. За мной бегает спящий котик. Так, хорошо. Я возьму ее и сделаем свой дом сейчас. О, тут Майнкрафт. Ну, круто. Майнкрафт это круто, круто. Майнкрафт это круто. Хорошо. Выбираем дома. Какие же тут дома? Классные. Никаких классных домов нету. Вот это крутой, но за Roblox деньги. Я так смешно сделала, только что с котиком. Нет, уже кто-то построил здесь дом. Какаха, девочка. Тут один. Раз тут уже так много домов, давай станем котиком. Так, посмотрим, какие тут есть. Вот давай станем какие-то новые. Посмотрим. Вот этим хочу. Эй, где мои волосы? Ладно, забросить. Не работает. Хорошо. Это что? Ладно. Так. Придется выбрать. А давай выберем, короче, волосы такие. А давай я вернусь, когда выберу себе волосы. Ребята, я выбрала волосы, только этот кот не подходит к этим волосам, поэтому давай станем вот таким рыжим. Вдруг подойдет. Да, подходит вроде бы. Не подходит. Надо стать другим котиком. Так, кто подходит? Вот этот, я думаю. Да, этот очень подходит. Очень даже. Круто. Так, давай сходим к этому домику на дереве. Интересно, что там? Бежим, бежим, бежим. Так, звеним, звеним. Все, ребята, открывайте дверь. Мяу, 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 мяу. Так. Ого, олень с 99 ночей. Круто. Я тоже хочу олень с 99 ночей. А давай аксессуары просмотрим. Ну, не просмотрим, а посмотрим. Котик. Какие тут у нас? Так. Госэксэм. Really сэксэм. Смешно. А ну на школе много кто говорит сэксэм, Сурема. Ого, как я сделала, прикольно. Я не знаю, как это круто выглядит. Но я просто не знаю, как это супер выглядит, я думаю. Не, с этой шляпкой уже плохо, хотя... Нет, тоже точно плохо, точно плохо. Но вот эти уже волосы ужасно красиво. Ужасно красиво. Много таких слоев, много волос. Угу. Знаю, это мальчик, думаю, не очень красиво. Ну, я же девочкам. У меня на голове даже котик. Ладно, я просто в шоке, конечно. Ой, еще карамельки. Ну вообще тюрьма. Я не хочу идти. Они на понятном языке говорят. Иша. Непонятно. Я сейчас им пишу. Ребята, я написала привет. Привет. Ну, они не на понятном все говорят языке. Ну, вот так вот. Ну, привет, ребята. Все, отвечайте. Привет. Триша. Трив, то есть. Трива. Ты прикалываешься? Ладно. Мне как-то они это не нравятся. Так, что, пойдем? Чё? Хорошо, пойдем в этот дом. Собака тут. Хорошо, закроем сейчас дверь. Отлично, все закрыли. Ай, ладно.
Привет. Да я просто в шоке, какой у него ряд получился. Реально. Хорошо. Мы написали. Точнее, написали, а выбрали. Давайте решенник. У меня такая некрасивая, конечно, девочка-хозяйка будет. Ну, что поделать? Что поделать? А это вообще и хозяйка, наверное. Мне ей нравится. Во! Вот это вообще подводник. Это подводник. Так, бежи. Какаска! А что будет, если на эту какашку? А я не успел. Ладно, а что будет сюда какать и дрожать? А, берется. Да хоть хахать. Все, впускайте меня в дом, ребята. Пустите. Пустите. Хорошо. А что будет, если там будет хеликоптер? Посмотрим, в машинках есть хеликоптер? Есть. Так, я знаю коварный план один. Если вас не пускают в дом, так, и там есть сверху балкон какой-то типа. Смотрите. Мы, короче, в балкон. Смотрите. О, там вода. А давай воду впустим. Не работает. Божечки мой. Иху. Короче, мы да. Ой, не то нажал. Так, короче, мы это вот так вот. И на крышу спускаетесь, ребята. Все. Смотрите. Не сработал план. А я знаю план капкан. Идем в это под воду. И вот так вот. И вот как-то можно запрыгнуть. И как? Точно, я превращу сейчас в человека. Так, вот так вот. И запрыгну. Человек тоже не может попасть. А если убольшиться? А тут можно еще убольшиться. Продвинем себя. Отлично, так. Отлично. Убольшились. Не можем? А тут есть какие-то вещи, которые можно положить? Есть. Ну не, это вам нельзя положить. Просто это не возможно. Вы чё, прикалываетесь? Эх, они прикалываются. Я знаю, погодите, ребята, я знаю, как это сделать. Только мне надо стать котиком сначала. Тем же самым котом мне надо сначала стать. Так, какой-то был вот этот? Да, вот этот. Это был он. Так, и бежим наверх. Я это знаю. Я знаю этот план. Нам надо взять что-то мелкое. Да? Так, на что можно залезть. Вот эту мини-машинку. Отлично. Так, туда вниз ехать. И куда вам надо? Вот так вот. И вот вам машинка, залезайте на нее. Че? Учили? Надо что-то побольше призвать. Вот это тоже можно. Наверное, он под водой едет. Ну, то есть это не под водой. Планы не сработали. Хорошо. Планы не сработали. Давай. У них там уже столько всего. А давай сюда пойдем. Так, хорошо, идем. Так, ребята, что там у вас происходит пока что? Мур-мур. Впускаете меня, отлично. Это я снова пришла, я. Иху. Ты нас хочешь подстрелить? А он деньги даешь, чтобы мне пострелили. Руми, ты что? Руми говоришь. Я не Руми. Гуруми. Мира. Руми, Мира. Чего, нормально? Зои. Зои, он сказал. Непонятно, Зои просто сказал. Зои имя. Зоу. Зои опять говорят. Боже мой, что происходит? Точно, а давай здесь положим им подарки. Точно, я буду выглядеть послушно и красивая, а оказывается нет. Отличная идея. Вот сюда написим, а вот сюда, да, то есть наблеваем.
Как классно. Круто. А кто в Мирденди играет? Мирденди? Поиграем, может быть, давай. И я хочу накакать здесь, написить и наблевать. И сделать это от заставки. До заставки. До заставки надо это сделать. Классно все. Собака не прикрыла вроде мою писюльку. Отлично. Нет! Ты не убирай какашки! Ты что делаешь? Ты спятила? Ты спятила убирать мои какашки. Нельзя убирать какашки мои. А точно, давай придумаем себе имя. Эх, ананас плей напишем. Давай ананас я буду. Ананас. Все. Я, наверное, ананас тут уже. Наверное, у меня сверху написано ананас. Чё? Ладно. Собаку надо посадить в тюрьму. Ладно. Холодильник. Молочко. Давай его поедим. Попьем, то есть. Вау, ко мне вот ходит, кстати. Ладно. Идем. Прикольно этот дом, конечно. Мои какашки уже убирают. Хорошо. Пс-пс-пс-пс. Хапс-хап-хапс. Хапс-хапс-хапс. Хапс-хапс-хапс-хапс-хапс. Все, как NPC. Я все нажимаю. Все отлично. Я хотел тить. Тут это тит, это как там было, тит, о, я хочу тоже, тит это, короче, бомба. Я хочу тоже поуправлять в этот хеликоптер. Вау! Йоу! Прикол. Хеликоптер. Хеликоптер. Все, мой хеликоптер уже достал. А если что? А если туда хеликоптер заплюнет? Вау, на улице. Посмотрим весь этот мир. Так, клиника. Ужас. Давай вниз. Так, заедем в ветклинику. Ниже. Так, посмотрим. Здесь питомцы летят. Боже мой. Здесь питомцы летят. Ужас. Хорошо. Полетели к моему этому домику на дереве. Дождь пошел. Ужас. Хорошо, едем. Может быть, я себя увижу. Хорошо. Это кто? Так. Где я? Вот я. Прикольно. Все, не даю управлять. Дом горит. Дом горит? Что там камеру только что подставили? Где будет кубок? Я сейчас вам поуправляю. Кубок. Я за тобой слежу, девочка. Хорошо. Чё, Тогда гитару взяла поиграть. Хорошо. А я возьму это, знаете, что поиграть я возьму. А я возьму поиграть что-то интересное.
Ладно, мне дает дом. Так, нету больше. Странно. Во, домик. Домик. Так, хорошо. Идем в этот дом. И кто здесь живет? Я залезу в чердак. Не очень. Хорошо. А давай этот дом построим и туда будем котов тащить. Запомнили, это синий дом. Отлично. Ух ты, так, хорошо. Вот этот лот. Синий крыш. Вот же он. Все, сразу нашли. Отлично. Стадия большой. Я уже на нас тут. Так, хорошо. Так, идем в мой дом. Давай его перекрасим. Во, кисть. Так, как в реальной жизни. Можно красить. Все, будет весь розовый, все захотят в него идти. А у меня на чердаке будет праздник. Во, весь розовый будет дом. Ой, дом весь розовый. Это дом для девочек. Я пишу дом для девочек. И все. И будут вообще. И все будут в шоке. Мальчики и девочки. Но мальчикам туда нельзя идти. Дом для девочек. Все, только девочки здесь могут быть. Больше никто. Круто. Хорошо, да, красив все в розовый цвет, чтобы было понятно, что это дом для только меня и всех девочек котят. О, детская площадка вообще не розовая, надо ее покрасить. Отлично, качели красим, отлично. Горка уже покрашена. Вот эту забыла, как она называется, красим. Вот это, почтовый ящик. Нельзя почтовый ящик. И, короче, надо... О, там окно надо сверху. Так, вот эту, вот это. Там, короче, надо внутрь дома зайти, запереть его и красить весь дом в розовый. Реально весь розовый. Ванна будет розовой, вода, потому что отражается. Так, розовое зеркало даже. Все розовое. Дом для девочек, потому что... Понимаете, дом для девочек, это значит, дом это весь розовым цветом. Так, холодильник тоже будет розовый. И одного цвета синего не будет. Это же дом для девочек только. Дом для девочек. Кто орал там? Я не поняла. Все отлично, красим, красим весь дом в розовый цвет. Так, так, красим, красим. И напишу дом только для девочек. Так, красим все. Фрукты не будем красить. Все, картину тоже, дверь тоже. Так, отлично, красим кровать. Все, это остальное. Красим, красим, красим. Так, кто-то стучится мне там. Звонит. Так. Чё? А где он? Я не поняла. Ладно. А есть тут табличка? Табличка есть. Хорошо, сейчас напишем. Дом для девочек. Д. О. Мама. Д. О. Ма. Д. Дом. Д. Д. В. Д. В. Ч. И. Где тут к без мальчиков? Без мальчишек. Ладно, ну, для девочек. Только должно быть меньше 20 букв. Только 20 букв. Ладно. Сейчас это... Ладно. Так, сейчас еще раз делаю.
девочки. Дом. Так. Хорошо, и девочка. Так. Дом. Я спала. Не надо. Хорошо, сейчас еще раз напишем. Хорошо, собаку, кошку давай. Собака и кошка. Розовый. Зовый. Я не очень. Да чё ж такое? Ладно, все. Вот так вот. Отлично. Все. Кошка в розыске. Я разыскиваю, короче, кошку. Отлично. Весь дом вроде бы покрасили. Так, хорошо, идем. Так. Точно, мы наверх не пошли. Ужас, как тут некрасиво. Надо... Ага, так, надо пол тут покрасить. Так, отлично. Надо потолок покрасить. Все остальное. Отлично. Вот эту рамочку. Отлично. Это дом только для девочек. Отлично, все покрасили. Так, теперь берем молоток. Молотком все сломаем и выкинем. Отлично. Так, молоток. Так. Убираем все скорей. Скорее все убираем. И здесь будет тусовка. И всех котов и собак добрых принесем, которые девочки. Только вечеринка для меня и других девочек. Ура! И тут все положим, это да, девочек, для девочек. Так, все эту коробку. Отлично, первая девочка, наверное, пришла. Все, бежим. Скорей. Открываю дверь. Кто здесь у нас? Первый котик. Посмотрим, это девочка. Да, это девочка. Так, хорошо, так. Хорошо. Так, смотри, сейчас я сделаю для девочек тут все. Все для девочек. Так, хорошо, я тут пока что готовлюсь. Хорошо, так, делаю для тебя все, котик. Так, и лазарёночек поиграю пока что. Так, котик, киська. Хорошо. Так, пока что буду все убирать. Отлично. Убираем все скорее. Эти все некрасивые вещи. Фонарик тоже уберу, потому что он некрасивый тоже. Так, убираем все. Так. Я вернусь, когда все уберу. Ребята, я все убрала. Ну, вот эту флешечку, вот эту штучечку непонятную не могу убрать. Вот это я тоже не могу убрать. И вот это. Хорошо. Так, сейчас обустрою все для меня. Только я девушка. Поэтому вот этот... неправильно. Все, дверь ставим. Ой, меня вообще. Ужас. Что тут происходит? Хорошо, вот так. Вот отлично. Туда не буду шкребаться. Так, хорошо. Значит, посмотрите. Ребята. Залазишь вот так вот. Чё, Дина? Погоди. Дарина? Погоди. Дарина. Хорошо, дарить не можно. У меня есть подруга Дарина в школе. Я в шоке. Почему у меня тут Дарина дома? Ладно, я тебе разрешу. То Дарина ведь классная. Угу.
Так, сейчас построим для девочек чего-то. Что-то у нас для девочек. Во, вот это прикольная штучка. О, розовый ковер. Розовый ковер. А, это не розовый сделался. Хотя, ладно. Красивый ведь ковер такой желтенький. Отлично! Отлично! Просто суперично! Супер-супер! Так, лошадочки. Вот эти лошадки для девочек. Во, единороги для девочек. Отлично. Так, вот этот диван для девочек. Отлично. Вот этот шкаф для девочек. Все, ну просто супер. Так, для девочек. Вот этот телевизор. Вот так вот его положим. Мне кажется, кто-то нам звенит. Сурема. Или нет? Ладно, давай отправимся вот этот дом на дереве. Так, че за бред случился? Хорошо, берем, короче, мотоцикл. Да, мотоцикл. Даже не представляете, что я буду делать с этим мотоциклом. Побежали. Розовый дом, что ли? Не. Вот, остался все еще этот дом на дереве. Отлично. Так, бежим. Песик, а ты девочка или мальчик? Хорошо, возьмем тебя, песик. Не, песик. Нет, ты идешь со мной. Хорошо. О, блин. Никто не хочет ко мне. Хорошо. Хорошо. Берем этого кота. Ой. Так вот. Я знаю, ты, наверное, не хочешь ко мне в дом. Ладно. Ты, боже мой, сейчас я опять упаду так же. Я не хочу опять падать. Так. Хорошо, я хочу котика себе. Никто не хочет ко мне. Хорошо. Не поедешь никуда на этом вертолете. Хорошо, раз ко мне никто не хочет, давай. У вас уже есть дом. Чё? Поджгли наш дом! Ужас. Так. Тушим. Отлично, все потушили. Дом наш. Котик, все в порядке? Котик, Кися, где она? Ладно. Так, сейчас сделаем наш семей. Так, сейчас сделаем нам красивое что-нибудь. Красивый диван сейчас создам тут и будем с ней сидеть, смотреть всеми котиками телевизор. Вот этот красивый. Так, блин. Некрасиво. О, отлично. Еще один надо найти. Там. Так. И клубничный диван не пойдет. Я не хочу клубничный диван. О, хлопья. Давай здесь положим. Угу. Так. Вот этот диван супер. Красивый. Хорошо. И вот эту лежаночку, которая я застряла. Так, вот это. Так, ставим вот сюда. Вот эту лежаночку вот сюда. Ай, не получилось. Так, и вот эту лежаночку вот сюда. Ну, супер, мне кажется, красиво. Все, включаем. О, вот эту утку. Отлично, все. Наверное, просто супер дом, наверное. Все, так, идем вниз. Идем, проверяем это. Кто у нас хочет к нам домой. Никто пока что не хочет. Жалко. Вот.
Мне нужен котик. Котики, появляйтесь. Котики, появляйтесь. Скорей же вы повелелись. Эх, неинтересно, наверное, так играть. Я, ребята, знаю. Хоть один станьте, кто ведь один. Хоть один, хоть бы стал этим котиком каким-то. О, один! Все, кисика моя маленькая. Смотри, какой розовый дом красивый. Заходим. Так. Отлично. Киська моя новая. Все. Смотри, какой. Мне кажется, кто-то позвонил. Так, ты пока что сиди, смотри телек. Вот. Или это не мне звонят? Не знаю, я слышу, что кто-то звонит. Да уходи ты, божечки мой, от моего дома. Нет, что это такое? Хорошо, я беру тебя, кися. Да, да иди ты уже от моего дома. Уйди ты от моего дома. Ну уйди, реально. Кот, ты мне мешаешь играть. Так, все, давай его так нести ужасно, как будто мы его ненавидим. Все. Все. Так, все, оглушаю. Не будешь около моего дома красивого. Не будешь ни за что на свете. Все, оглушили его там в воде, пусть он там умрет. Все. Идем к моему домику развлекаться. Отлично. Супер. Ай. Так, идем. Чё? Ну почему все коты уходят от меня? Да боже мой, коты вообще сумасшедшие стали. Мне кажется. Ай. Хорошо так. Залазим в мой мотоцикл. Угу. Ай, божечки мой. Да что ж такое? Кисеньки нету. Он укатился в воду. Да не придешь ты никакую воду. Ты пойдешь еще в воду погуляться. Не. Хорошо. Так, тебя оглушим. Отлично. Телепорт в мой дом. Сейчас развлекаемся. Ладно, будем развлекаться. Хорошо. Развлекаемся. Ну, киса. Ребята, я, короче, собираюсь этот коврик просто убить. Чё, реально? Котик, я сейчас тебя уберу, наверное. Да боже мой. Все, убираем тут наконец-таки коврик. Залазим наверх. Ай, мы падаем. Боже мой. Я знаю один секрет, как они выбираются. Я знаю. Вот так вот они выбираются. Но сейчас они получат. Так. Вызываем вот эту большую штуку. Здесь, чтобы они не выбирались. Отлично. Вот этот большой шкаф. Отлично.
Так. Выбираем вот эту штуку. Все, они не выберутся. И покрасим это сейчас розовенький цвет. Все. Так, сейчас покрасим в мой этот любимый розовый цвет. Все. Отлично, они теперь не тронут. Не убежат. Так. Так, хорошо. Заклинило только что. Точно, я знаю. Смотрите, это приглашить. Всех приглашаем. Только собак. Так, сейчас залезем наверх. Ай, не залезла что-то. Хорошо. Чё? Вышел. Ай, да что ж такое? Все коты не хотят ко мне домой. Так, сейчас, короче, поедем на мопеде и будем искать много котов. Так. Точно, давай поиграю в ванную игру. А давай я буду... я, короче, постучусь и буду всем убираться. Отлично. А вот этот красивый дом, да, убираем. Отлично. Точно. Так, посмотрим рыб. Вот эти нарядочки. И я буду убираться в домах всех. Хи-хи. Я точно буду, наверное, доктором. Я доктор буду. Все. Постучимся в дом. Впустите. Так. Впустите меня. Нет, не хочет. Точно. Майнкрафт. Привет. Так. Чтоб ты была здоровая, кися, тебе надо сделать маленький укольчик, чтоб ты никогда в жизни не болела. Ладно? За здоровье. А то это по всему городу идет болезнь до котов и собак. Отлично, мы сделали тебе укольчик. Давай сделаем тебе укольчик. Котик. Давай, так. Отлично. Тебе тоже надо. Отлично. Ладно. Отлично, в укольчик. Все, всем сделали здесь. Отлично. Котик, у нас по всей штуке тут всегда. Так, пустите меня, я доктор. Так, ладно. Ладно, не динь-дон, кажется. Все, динь-дон сделали. Хорошо. Точно, тут много котов, им надо укольчик сделать, потому что по всему миру идет болезнь. Так где тут коты, эти собаки? Тут же были, я помню. Я, кажется, видела где-то. У нас нету, кажется, котов и собак. Понятно. Хорошо. Давай станем теперь. Кем же стать? Нам теперь тут есть интересненько. Вот тут есть уборщица. Ну, есть. Вот это похоже на... Да? Угу. А что? Я уборщица. Так. Так я типа буду смотреть, кто идти. Типа я уборщица. Я видела, такая метла была где-то здесь. Вот она, метла. Так, выходим. Ай, там, выходи. Хорошо.
Давай пишем, я уборщик. Я убор. Ладно. Я не пишу, я убор. Давай, пустите меня. Прикол. Ладно. Хорошо, стану готова. Ой, ладно. Ладно, стану готов, так уж и быть. Для нее стану готова. Ладно, вот эти. Ура, это моя прическа. Как-то. Ура, простите. Ладно, меня никто не хочет брать. Нету нормальных никаких домов. Может, меня кто-то пригласил? Да, кстати, может быть. Я... Меня пригласить. Меня никто не приглашает. Почему? Блин, меня никто не пригласил. Я такой котик, что ли, рыжий? Ананас страда. Это не я точно. Круто, мяу. Это же Майнкрафт. Майнкрафт, Майнкрафт. Майнкрафт. Весело. Ему подарки оставим, давай. Все. Тебе подарок сделали. Так, наблеваем в торт. А тут даже не видно. Блевотик круто, он съест. Блевотик, ладно, уберем его пока что какашки. Рашкет. Давай напишем мое имя. Агата. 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 Отлично, я Агата. Угу. Хорошо, бегаем и прыгаем. Так, бегаем, прыгаем. Так, прыгаем, прыгаем. Мы вместе бегаем, прыгаем. Мы вместе бегаем, прыгаем. От хозяина. Ну? А боже мой. Ребята, меня никто не хочет брать. Эх, это очень странно. Ого, мы уже 49 минут играем, я не заметила. Хорошо, ребята. Но Майнкрафт. Вы хотите, чтобы я поиграл в Майнкрафт? Ладно, поиграем. Едим, пьем. О, слышали? Так. Хорошо. Это тоже скучно. Какой-то дом. Посмотрим. Посмотрим, что тут у нас. Может, игла. Интересно. Хорошо. А давай в иглу отправимся. Отлично, звоню. Красивый звук.
письмо какое-то. Интересно. Хорошо. Тут можно покататься. Видео игра. Реально видео. Чё ты делаешь с этой веревкой? Я не понимаю, ты чё? Реально. Чё ты делаешь? Чё? Не бери меня. Чё ты делаешь? А так? Я горю, я горю. А тут вода-то теплая. О, смотрите. Если вы горите, прыгаешь. Вода не помогла, оказывается. Ты просто потушился сразу. Все. А чё орёшь? Все. Ого, это мое место прятаться. Короче. Это реально мое место. Точно. Мы будем в следующем видео, короче, прятаться от хозяина. О, это прям мое место. Смотрите. Я хочу проказничать. Вот так вот накакал, написал, наблевонькал и прятаешься вот сюда. Еще хочу. Наблевонькай вот сюда. Отлично. Все, снежный дом это обкаканный. Давай я сделаю вот так вот. Вот она будет в шоке. Она просто меня захочет, наверное, выгнать. Я на нее написала. Это очень смешно, мне кажется. Ну ладно. Отлично. Я хочу проказничать. Но писью нарыгаю. Он не успела рукой сделать. Ну ладно. Всем, короче. Ну ладно, короче, весело поиграли. Ну что, всем пока-пока.